Його використовують аграрники для поліпшення якості ґрунту. У рибному господарстві слугує як поглинач шкідливих токсинів. Ним очищують питну воду, до того ж лікують та оздоровлюють організм. Все це про унікальний камінь. цеоліт. Наша знімальна група спробувала його дію на собі. Цеолітом можна вилікувати усю країну, переконаний лікар Миргородський. Він знаходить на тілі точки електромагнітного накопичення та за допомогою мінералу приводить показники до норми. Норма 46 мікроамперів. У людей, які багато працюють за комп'ютером, показник може сягати 90. Чоловік кладе рядом з мишкою камінь внітрі. Подержав 5 хвилин, І у нього 5 хвилин, навіть менше. І у нього вже цифра 46. Значит, он работает как электромагнитный пылесос. Он вытягивает на себя влияние вот этих электромагнитных частот. Вот э, аппарат у меня микроампер. Держим ручонки. И вот смотрим, например, одну из электромагнитных точек нашу. Видите, у вас сейчас цифра, значит, 66. Понимаете, цифра недопустимо высокая. Теперь вы берете камешек, вот вы приложили, так, приложили, и уже пошло действие. Мы держим постоянно здесь, уже видим, ба, ба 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 опускается стрелка, понимаете. Все, видите, вот мы держим все, она уже на 46. Ни одно лекарство в мире не даст такого эффекта. Моментально уходит головная боль. Корыстный камень и для щитоподобной залозы. Одевают ребенку, женщине, вот эту вещь. И пожалуйста, узлы рассосались, опухоли ушли, и не надо ничего прокалывать. Прикладывайте глазу. Вот приложили. Перед сном подержать там 10-20 минут. Человек утром встает, говорит, нет э, глазных болей. Серьезнейшие захворевания пропонуют лекуваты на кушетке с цеолитом. Происходят на этой кушетке очень и очень большие чудеса. Уходят радикулиты остеохондрозные боли, невралгии снимаются, головная боль моментально, печеночная, купочечные колики просто исчезают. Полежать, подогрев, и приятно. И потом я же делаю специальный массаж сверху вот этим циолитом. Вот. И так далее. В 10 раз дешевле корейской. В 10, в 20 раз дешевле. Ну, мешок стоит, мешок этого стоит, значит, 20 гривен. Вышел.